працює. А після яйця? Дуже швидко.
Ничего нет. Я вже перевіряла. Я не буду лезть. Было. Ты знаешь, что подошел на районе. Дай закурить. Ну, это. А тут З тобою.
прочитано і того страшно. Мені собі дуже страшно.
багато. Ну, прикол вже від Я такого не бачила. Поки буде комісія доплачена, тому що там я с этого отвечаю. Ай. Реально, я просто расстегнулась. Ляшки мешал? Стенки, понял, надо брос.
Еще не болит?
Все в мембране лазит. Ты слышишь? Что? Нет.
Вот все это не идет. Все это делается, все это понимается. Я думаю, что надо.
Ну, хорошо, ну, без слова, пустая молота, без двухфолда, без вызова. Пустая молота с ним. Это не будет. Ты научился, да? Можно замена? Уточка сегодня. Первый раз. Уточка, желтый. Леша 11 номер. Он уже как-то так надоел. Надо как-то нового обозвать. Пожалуйста, кто выиграет? Потом. Так самое интересное, мы должны были закрыться, и я смотрю на замок, который был раньше на моей двери. На два типа попала. А я типа вышла. Он как раз появился, а он так появляется. Там был распрятан Да-да-да. Ты смотрел сериал. Я одну стола на телевизоре всех.